Лена, привет, скажи всем. Всем привет. Всем привет. Настя, привет, скажи всем. 23 марта, да? Вот такая погода. Идет снег. Метет. Короче, метет. Очень много снега еще, да, Настя? Много снега, да? Говорили, что весна нынче придет на 3 недели раньше. А в итоге у нас вот... Ой! Весной посадим? Что посадим? Подсолнух. Подсолнух. Посмотрим. Снег, снег, снег. Семечку не покупать. Посадим тогда, если не покупать. Ай. Ну-ка, Настя, чем тебя сегодня кормили в садике? Кашей манной. Кашу манной кормили, да? Сейчас сегодня говорит она мне. Сегодня нас кормили кашу манной. Сегодня мы тоже кормили кашу манной утром. В 7 утра поели кашу манной. Это как катастрофа, говорит Настя. Да? Вот мы идем оттуда. Спускались. Здесь у нас в углу стоит сосна стоит. Это дерево называется ель. Это не ель, это сосна. Сосна. Ель там наверху. Здесь сосна. Это очень красивая. Снег идет. Что вы там делаете? Трону девочек, да? Ой, уселись. Пойдем. Настя, пошли. Танцевальный у нас сейчас девочки. Надо переодеться домой и танцевальный пойдем. Да? Пока вы там будете, я буду блины печь. Настя, блины будешь сегодня кушать, нет? Да. Ай. Доброе утро, Дарья Александровна. Доброе утро. У Даши у нас каникулы, да? Да. Везет Даша. Нет, скучно. Скучно? Сейчас мы с тобой убираться будем. Тоже скучно. Тоже скучно? Это что такое? Девочки у нас где? В садике. Отвела уже, да. Время 8:30. А Дашка у нас валяется вот так вот на кровати с телефоном. Что ты там смотришь? Кого ты там смотришь? Ну, вызов без большого пальца. Да. Ну, там надо вот Чем мы с тобой сегодня будем заниматься? уборкой. Уборкой будем заниматься. В город поедем? В город поедем, не знаю, все приберемся, может потом съесть. Волосы. В парикмахерскую сходить надо сегодня. Даше надо волосы укоротить, очень длинные волосы. И у нас волосы такие прям вот, они очень-очень тонкие и быстро путаются. Да? Очень быстро. Очень быстро. У нас дома беспорядок. Я даже вам сейчас покажу наш беспорядок. Это называется, вчера мама толком не убиралась в вашей комнате, да? Конечно. Мне вчера вообще было не до этого. Всем привет. Вчера я с бабушкой, у меня бабушка приезжала, и мы ездили, с бабушкой ездила в больницу. Я ее возила к окулисту, вот. Уехала 7:30 утра, приехала где-то в час, да, приехала? Да. Где-то в час приехала. Что потом? Я такая уставшая приехала с больницы. Немножко отдохнула. И что? Пошла в садик, магазин, уборка. Короче, так и день у нас прошел. Вечером, главное, прибралась. На кухне прибралась вечером, главное. И в туалет, в ванной, прихожей. Да?
И у мамы в комнате. Ты, Ирочка, инфо смотришь? Да. Смотри. Давай пойдем завтракать. Позавтракаем и приступаем к уборке. Вот смотрите, что творится. Ой. А что у вас на столе творится? Что у вас на столе творится? На столе я сама уберусь. Сама уберешься? Да. Точно? Да. Даша убирается у себя на полке, да? Да. Уже много чего, что убрала, прибралась. Дальше убирайся. Васька. Да. Васька играется. А я в шкафчике убираюсь. Здесь у меня груда белья, одежда. Сейчас все буду раскладывать. Да, Даша? Да. Сегодня у нас с тобой такая уборка будет. Что это такое-то? Потрескалась. Сильно. Ничего страшного. Плохо. А не стоит. А не стоит, 12 рублей вроде стоит. Ничего страшного. Ну все, у нас порядок, да? Прибрались везде мы. Сейчас белье развесим. Да? Дарья. Здесь у нас тоже все порядок. Чисто, да? Погода пасмурная такая, ведь? Опять солнышка нету. Да? Я рыбой пахну. Ты там что смотришь? Я рыбой пахну. Рыбой? Кстати, мне тоже рыба. На обед у нас рыба получится. Рыбой пахнет. И денежками. Деньги-то грязью пахнут. Нет. Да. Металлом. Металлом? А ты металл пробовала, что ли? Нет. На обед у нас что? Мойва, запеченная в духовке. Вот такой салатик домашний. Здесь огурцы, помидоры, лук, специя. Все, и гречечка. Сейчас я наложу. У меня кошки бегают, вон, котята, кошка. Пощуяли рыбку. Хочет поспеть. Аппетитно очень. Моё. Этот салат очень вкусный. Я его сейчас попробовала. Бери, сейчас ложку дам. Приятного аппетита. Покрутись, покажи свою прическу. Вот такая Даша прическа, да. Мне нравится очень. Угу. Волосы такие длинные у нее были, вот где-то вот так, наверное. Нет, да? вот. Даже так было? Ага. И очень нравится. Легко, да? Да. Голова такая легкая стала, да? Мне мама еще купила вот такие резинки. Какие? Вот эти. А, эти так, такие резинки купили вчера еще. Надо было побольше взять. Побольше взять? Да. Но не... Сколько они стоят-то? 10 рублей. 10 Одна. Одна, так. Ага. И вот эти по 3 рубля. Ой, они закопались там. Они знают. У нас там лежат резиночки, заколочки всякие. Ай, нет, маленькие-то я девочкам с утра сделала это хвостики 2. Да, по 2 хвостика сделала с ними, да, с теми резинками. Ну, они были красные и зеленые. Угу. Смотрите, у нас там спит. Вот так на батарее спит у нас. Васька, тепло-то. Да? Мне делал прическу, все делал. Рвал мои волосы. Васька делал, да, тебе прическу? Он любитель делать прически. Он и футболист, и парикмахер. Он футболистом не стал уже. Ну, скажи, видели такого котенка, который футболист, парикмахер, да?
Да. Жаль, я тебя не успела поснимать, как Да. прическу делал Даша. Мгм. Да? Он рвал только волосы, расчесывал. Расчесывай. Ну, как потом еще мое лицо. Ну и что? Такой массаж был. Будем собираться, да? Гулять поедем. Да. Поедем на гору с ней. Потом сразу заберем девушек из садика. Да? Да. Да. Да.